Сегодня 4 ноября 2025 года. Ну, такая осенняя погода. Сказать осенняя ничего не сказать. Такой мелкий-мелкий мерзкий дождь. Так сказать, мрачно, пасмурно и так далее. Солнца никакого и близко нет. Но 8 градусов. Это тепло для данного времени года. Пожалуй, градусов на 5-6 выше нормы. Так что радуемся тому, что есть. А есть у нас не холодная погода и еще нет снега. Поэтому в этот праздничный вторничек всем хорошего настроения.